Любов по-індійськи. Ну, може, все добре. Да, ну. І дорогі герої, ви зараз, це все. Зараз з помощю нашої техніки вона буде вам все підказувати, що вона скаже робить, ви то все робите. Зрозуміли? Ось скажу, е, мама там пише. Я скажу, Любов по-індійськи наші герої. Дівчина, мама, джімі і раджа. Наші обістці. Вот эти э, Джимми, ну девушка и мама. И сейчас слушаем уважно. Наш фильм начинается. Уважаемые зрители, пожалуйста, перед началом сеанса отключите свои мобильные устройства и пропустите по рюмочке горячительного напитка для создания хорошего настроения. Для компании «Вид» представляет. Многоуважаемая публика, а вашему вниманию предлагается художественный фильм «Любовь по-индийски». Когда-то в одном небольшом поселении в индийской провинции, так далеко, жил юноша Джимми, но ну прям загляденье, всегда танцевал от души и легко. конечно имелось и ночью и днем танцевать ей хотелось. Вот сына она в одиночку растила. Порой о себе мама так говорила. Сказала, Пора, мол, жениться невестующий, на прощение сыночка, облобызала. И пошел Джимми прочь по сельской глуши. Приехал Раджа, братан и А мимо Раджи домой девушка шла, кувшин с родниковой водой несла. Без вспомнил я вдруг На голове, без помощи рук. <плес> <плес> Коварный замысел тут же созрел.

Рожа свой кинжал, посмотрим, какой же ждет их финал. Но силы родны и конца нет с никто не готов. повержен Раджа, красотка свободна. Джимми в объятия спешит без забот. На путь исправления У всех он искренне просит прощения Прости за все Счастлив Раджа сгребает в ахаппо. Счастлив Раджа, нашел он кровинку Джимми на пару танцует лезгинку их жизнь хороша. У девушки Джимми, у Джимми отец. Настал хэппи энд, то есть фильма конец. все! Chào anh em, chúng tôi xin lớp các anh hùng và các bạn đô bộ Ấn Độ đã kiến tạo